Приветствую вас на канале Максима Черепанова в городе Краснодар. Сегодня мы посещаем поселок Яблоновский. Однокомнатную квартиру 36 квадратных метров с ремонтом под ключ. Итак, на этаже 4 квартиры, 2 двухкомнатных и 2 однокомнатных. Эта квартира стоимостью 1 миллион 400 тысяч рублей. Входим сюда. Коридорчик небольшой, 3 квадратных метра. Здесь совмещенный санузел. Сантехника установлена. Побелены стены, на полу кафель. Это кухня. Кухня 12 квадратных метров, двухконтурный газовый котел, умывальник. На полу будет лежать еще линолеум. На кухне стены побелены, натяжной потолок. И комната 16 квадратных метров. Она такая достаточно, обои поклеены. Вот такие вот, потолок натяжной. И из комнаты выходит балкончик. Балкончик где-то порядка 3 квадратных метров. Вот такой вот он. Дома через месяц уже сдаются.